Неразбериха, рост цен и буря возмущений. Уже привычное дело для крымчан, рассказывает жительница Симферополя Гульнара. На днях девушка планирует ехать по работе в Киев. Когда пришла покупать билет на поезд, чуть не потеряла дар речи. За билет до столицы ее попросили оплатить 3400 рублей. В перерасчете это 1000 гривен. Учитывая, что ранее за такой же билет девушка платила около 300 гривен. У нас была уже равномерная жизнь. Мы знаем, мы все могли распланировать на будущее. Тем более никогда такой проблемы железными кассами же билетами не было нас лишили авиабилетов, а теперь нас еще лишают и железной дороги, то есть мне кажется, что это вообще такая вопиющая вообще знаю, наглость, наверное, со стороны железной российской железной дороги, потому что такие тарифы завышать. Все-таки, ну, юры, как некрутимо, все равно еще часть Украины, и Украина насчитает своей территории. Девушка нашла выход из ситуации и приобрела билет по прежней цене в 270 гривен в одну из турфирм Крымской столицы. Там ей без проблем продали электронный билет и сообщили, что никаких препятствий при посадке на поезд не возникнет. Я мысль позвонить еще в турагентство. Они тоже занимаются продажами авиа и ЖД билетов. И, собственно говоря, я спросила, есть ли билеты, билеты были. И по старой цене, то есть это порядка 270 гривен, 270-300 гривен. То есть, естественно, естественно, меня эта цена устроила, и я сразу же поехала и взяла электронный билет. В турфирмах Симферополя действительно подтверждают, что через интернет посредством онлайн-бронирования можно без проблем купить билет в любой город Украины за прежнюю цену. С чем связан рост цен на билет? билеты российских железных дорог, тут ответить затрудняются. Российская же сторона объясняет это тем, что с 10 июня все рейсы на материковую Украину рассчитываются по международным тарифам. Хотя при этом качество вагонов и обслуживание пассажиров остается неизменным. Рядовых крымчан подобное положение дел возмущает. Сейчас вот так сказать, ну, скорее всего, в связи с политической этой ситуацией, наверное. И я, в принципе, не могу понять истинные причины всего этого. Но говорят, что в Москве все дорого. Значит, и у нас будет так же. Все возмущает. А что выступать? Что, не что выступать? И что кому что скажешь? Все молчат. Все высказываются вот на рынке, на рынок пойдешь, друг дружке так и высказывает, больше ничего никому не говорят. В телефонной беседе с представителями Укрзалезницы нам сообщили, что к ним действительно стали поступать звонки с жалобами крымчан о подорожании проезда в направлении материковой Украины. О международных тарифах, о которых говорят в руководстве российских железных дорог, тут слышали только от людей. Украинскую сторону возмущает тот факт, что их российские коллеги приняли такое решение самостоятельно, без обсуждения и переговоров с ними. Скорее всего, считают в Укрзалезни... Таким образом, Россия пытается повлиять на Украину, чтобы та с 16 июня не перекрывала проезд для российских поездов, курсирующих через территорию Украины, как это планировалось сделать ранее. Тем временем, пока российские железнодорожники увеличивают стоимость проезда в три, а то и в шесть раз, новые крымские власти продолжают приглашать украинцев на отдых в аннексированный Крым. Мирослава Канарская, Егор Старый. Специально для Крым Реалии из Симферополя.